Ну вот, пока я собиралась, смотрите, дождь и солнце. Вот такая красота, ливанул дождь. Пока у меня тут были небольшие разногласия. Я проснулась, и так, солнышко, так классно. Думаю, все, сейчас пойду гулять. Вот, и пока я тут это самое занималась непонятно чем, пошел дождь. Видите, как вот теперь идти гулять? Зато написала стих. Успела. Дождик, дождик. И солнышко. А, вот так вот. Поздоровалась с вами, уже не помню. Доброе утро, мои любимые. Доброе, прекрасное утро. Сегодня у нас 13-е, но не пятница. Я вот все понастирала, даже одеяло свое. И все тут белье постельное поменяла. О, куча дел была. Итак, 13-е, мое любимое число. И начинается оно волшебно. С дождя. С питерского дождя. 13 сентября 2020 года. Воскресенье. День кого? Танкиста? Ну все, жизнь удалась. День танкиста. Не забудьте поздравить Геннадия и Михаила. Так что вот, мои хорошие. Сейчас я вам свой стих прочитаю. Я его даже на стену уже успела кинуть. Снова этот спам. Почему-то мне захотелось его кинуть. Вот, с цветочком. Смотрите, вот с таким. Я вообще раньше цветочков не видела. А сейчас, мне кажется, они такие красивые. Такие прекрасные просто. Как дождик шумит. Волшебно. Слышите? Блин, давай. Люся. Итак, стих. Проснусь и распадусь на радуги цвета, на синий и оранжевый и красный. И пожелаю я тебе тогда, чтоб день был твой божественно прекрасный, чтоб пели птицы, небо голубело, чтоб ты всегда с улыбкой была, сердечко чтоб твое лишь пело, тебе чтоб нежность вся природа отдала. Твой день благословен, моя родная. Несет он благость, радость и добро. Прекрасен он от края и до края, и ты шагаешь по нему бодро. Проснусь и распадусь на радуге цвета. Пойму, что я любим и нужен. Почувствую, что ты одна и та. Я, как всегда, тобой одной разбужен. Не знаю, видно вам было все, что я это... Наверное, он резкость не наводилась. Я не видела, потому что я читала. Ладно, вот я вам еще раз так ближе покажу. Вот такой стих. Доброе утро. Доброе, прекрасное, волшебное утро. Цветочки я вам показала, да? Такой. Прекрасный, волшебный. Такое утро. Дождливое и прекрасное. Сейчас закончится. Пойдем гулять. Хочу на набережную сходить сегодня. Люблю вас. Пока-пока. Моя галерея. Пока.